Желаю вам искренней любви. Хотите читать мысли без слов? Да, то нам по пути. С вами словарь жестов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Указательные пальцы. Призвание и самоутверждение. Не бывает призвания без страстного желания опередить соперника. Не бывает самоутверждения без тирании сверхя над я. Зависть побуждает человека заниматься определенной деятельностью, формирует ощущение призвания, и оба указанных чувства воплощает указательный палец левой руки. Самоутверждение или умение владеть собой связаны с отцовским примером и указательным пальцем правой руки. Поставьте лайк, если больше узнали про указательные пальцы. Завтра расскажу про усы и что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.